Короткометражное кино – это способ и возможность заявить о себе. Сразу снимать полный метр молодым продюсерам, молодым режиссерам, вообще молодым людям вряд ли как возможно, да, потому что входной билет крайне дорогой. Это десятки и десятки миллионов рублей. А короткометражное кино – отличная возможность рассказать о себе, вот, да, сделать такую заявку. Так было абсолютно всегда, во все времена и до появления кино, какое бы оно ни было, короткометражное или полнометражное. Ведь и писатели начинают, наверное, не сразу с романов, да, огромных, а с рассказов. И поэты начинают не с поэм, а с стихов из 2, 3, 4 То же самое и короткометражное кино. Я думаю, что короткометражное кино и вообще любая какая-то творческая история, опять-таки не только киношная, не так уж сильно зависит от пандемии или от многих каких-то других условий, и уж тем более от кинофестивалей. Первое. Наверное, все-таки нужно снимать кино, если не можешь его не снимать. Второе. Это отличный производственный опыт. Любая история должна быть жанровая и рассчитанная на эмоциональный фидбэк зрителя. Объясню. Мне как продюсеру хочется видеть сценарий, из которого я понимал бы следующее. Если это комедия, зрители однозначно должны смеяться и выйти из кинозала в хорошем, отличном настроении. Если это мелодрама, что-то грустное, то зрители, девушка моя должна выйти, размазав абсолютно всю тушь по лицу. Если это фильм ужасов, моя спутница должна выйти с оторванным подлокотником из кинотеатра от страха. Если это детектив, то все в зале должны до самого последнего момента кинофильма ошибаться в том, кто убил, украл или, значит, в чем там суть вашего детектива. Я за такой чистый жанр, если мы говорим про полнометражное кино. Представители творческих профессий ведь не сильно отличаются от представителей многих других профессий, которые добиваются успеха лишь только тогда, когда они очень рано встают, очень много работают и очень поздно ложатся. А для того, чтобы их работа, в нашей творческой области, наша художественная работа получались лучше, все люди, что они много учатся, они много занимаются, они много совершенствуются. Поэтому наш главный помощник – это трудолюбие и время, которое должно работать не против нас, а которое должно работать на нас. Чем больше мы потратим времени на свои фильмы, тем не факт, что они будут лучше, но шансов гораздо больше.